Всем привет. Извиняюсь, у меня голос такой, только с постели. И вон дедушка, он рядом проходил, я пока бегала с телефоном. Помните, я вам рассказывала, труженик такой. Вот он уже на рынок пошел. Ему около 90 лет. Ой. Он там ушел, жаль. Близко был, не сняла. Утро, нет 8. Он уже на рынок поехал. Вот так.